Коли запрацює приватне ПВО, ну і ще немає, тільки балачки. Такі компанії, як Епіцентр, нова пошта, не повинні скигувати, що у нас немає, вже є законодавні акти. А ви повинні були, повинні були з такою ініціативою вийти три роки тому да, і зробити свої приватні ПВО, які б були всі ці ПВО загального. Але ви все прошляпали, а тепер ви рахуєте свої збитки. Ну, а вони тупі? ні, заробили мільярди доларів, а ну, не до кінця умноження. Система с анахронизмом. Выходят на определенный уровень, а потом уже чилят. А чилить не надо, потому что ваши все бизнес-центры. Нафиг. Там был массированный обстрел Киева, очень массированный, записывал данные. И массированный обстрел Харькова. Ну, так как идут переговоры, то надо же, это же стиль Путина, всегда на переговоры он сыпет еще больше, падла. Попередние данные, они еще не опубликованы. Летела на Киев 6 Искандера В, сегодня, ну, так как идут переговоры. Две крылатые ракеты Искандерка и две, две гиперзвуковые циркон. Ну и куча шахетов. Там вчера смотрел фотки этого нашей делегации, там слушал чуть этого, мне говорит, дивиться, эти украинцы, у них ни одного единого слова не, будет. А я ему написал, а где вы там бачите украинцев? Ну, Крым, из Кислицы, ну Кислица, кстати, как дипломат себя вел достойно. Арахамия упал, у них хорошая растяжка, упал вообще до члена Трампа. Вот так вот. Этот мой любимчик Буданов подошел как к Лакею, то что изволитесь, да, суда. И когда ему давали чаевые, он так кланялся. Вот это был Буданов, в чистом виде. И потом, когда Тюремов пришел кланяться, он тоже такой, ну, на полусон, и с лицом подхалима, то... Там ты читал эту эпопею, вот эти все пророссийские отсосы, Гончаренко, Дубинский, повылазили, что Петя Порошенко вот это все стадо. Зеленский не едет в, Довоз, Давос, с ним никто не хочет общаться, там. он потерял свой политический вес, это вред Украине. Хоп, поехал вечером в Давос, молчат сидят. Нет хуже на свете ничего, чем такой выродок, как Гончаренко. Я ни разу не ошибся, ни по одной партии, ни на процент, ни разу. Поэтому смею утверждать, что Валерий Заучный с разгромным счетом выиграет президентские выборы, у шансов у Зеленского нет никаких. Зеленский он, у него будет центром Черчилля. А ну, те, кто сейчас живут с ним, они от всего устали, и мало кто за Зеленского проголосует. И я, я уверен в этом. Я бы за Залужного не голосовал, даже и по буханке хлеба за него бы не отдал бы. Но он слабая личность. Но у нас таких пузатиков у, улыбчивых любят. Он сейчас отдыхал на Доминикана, кучу фоток выложили в интернете. Он чилит, молодец. Несколько корпусов положил на Мелитополь и балдеет. Ну, а что чилит в Лондоне, и на Доминиканах. Но за него все, то, кто речка Севой проголосует. Да, у нас таких любят ну, мы запоминаем, что он друг Кивалова, когда были бои тяжелые за Бахмутцы он защищал докторскую колбасу. И <coughs>, Кивалов потом к нему приезжал в Лондон. И что еще интересно, оно восхищается Герасимовым, доктрина Герасимова. Вот это весь заужно. Владимир Александрович должен бояться таких, как Наталка Масичук. Потому что такие, как я критикуют. они всегда защитят его трудную минуту. А Маталка, Маталка, ну да, она Маталка Масичук, <coughs> Вот те, кто лежит по самой не хочу, они первые предадут. Они выберут новую жопу, которой надо лезать. <coughs> так, Норвегия, там Зеленский с этим, с Рижем, что нам он поставит по три ракеты за деньги. И Норвегия передала Украине значительную с ракет АИМ-120 АМРАМ для системы НАСАМС. Система НАСАМС хороша, она простая. И там такая каретка в ней, что в нее можно ставить АИМ-7, АИМ-9, АИМ-120. Ну вот это все туда подходит. Ну это для крылатых ракет, но, к сожалению, я уверен, что АИМ-120 и сбивают шахеды. Вот если сбил шахед, сразу надо погоны срывать. Почему? Потому что одна ракета стоит миллион долларов. а АИМ-120. Но это вопрос решать, это два самых свободненных. Это мина против пехоты, ее постановка дистанционная, нескольких типов. И ну, и ЗПК. Мало радиуса для прикрытия городов и критической инфраструктура. Вот это пошли писульки. Путин готов бы прекратить еще в Анкоридже войну. Если бы мы ушли с это все деза. Он требует правый берег. Он будет воевать, пока у него есть силы. Он опять там на какой-то конференции вчера выступал, сказал, что хочет жить 177 лет. Я вам отвечаю, честно говоря, как мальфар. Через 4 года он у нас сдохнет. Да. Но нам надо продержаться. И мы уже заламываем пальчики крестиком вот этот глава Совета Мира. Ему 3 года осталось всего. Через год он будет вообще хромоюдкой. Уже конгресс не его будет. И это падла еще года 4 будет жить. Все. Много читаю о децентрализации энергосистемы. Не после войны, а сейчас она должна быть. Но она должна быть мини-мини-мини. Всего много мини. Мини-котель. Вот эти все магистрали показывали, как позавчера мост в Киеве через Днепр. Под ним идут такие трубы в диаметре под 3 метра. Тепловые. Вот представьте, какие потери тепла идут. Насколько оно неэффективно. Мы должны жить экономно и правильно. А так они знают, что от одной тест идет эти трубы трехметровые по 20 километров. Надо одну ТЭС убить, и <coughs>, весь город без света, света и тепла. А если бы оно всего было мини, то за махались бы пыль хвата. <coughs> Где они столько найдут на эти мини-котельные? И главная задача – это перебить шею Ренату и вот этим всем Григоришинам, которых нападила украинская преступная элита. Да? То есть сюда должны зайти люди, которые порежут энергосектор на мини-сектора. Да? Если в Верховную Раду будут избираться блоки, вот эти, ну у нас блоки, <coughs> ну это будет блок Заушного, на деньги Порошенко и Ахметова. <coughs> они будут лидерами. Yeah. Потом будет блок Зеленского, я думаю, на втором месте. И третий будет, ну что это такое, Дубинский, добрые русские ОПЗЖ, white версия. Зеленский все силы укладывает вот этот мертворожденный проект Буданова, но это смешно. Это ну какая-то, ну что-то они там отнимут какие-то проценты у генерала Валерия Колбасы Кивалова, ну и не более. Европейский концерт МВДА получил новый заказ на поставку дальнобойных ракет воздух-воздух метеор для Бундесвера. Очень классная ракета, очень перспективная для нас, <coughs> чтобы к нам на Кабы не летали. Вот я читал статистику по запрошлом месяце, что мы сбили 100 кабов чем-то, а в этом нету сводок. Интересно. Очень интересная тема. Писков за повиннее покинуть территорию Донбассу. Попробуй возьми. У вас два корпуса. Стерли за несколько месяцев армейских. Зеленский, не помоги белорусам, теперь там орешник. Согласен полностью. За Юлию Тимошенко внесли за ОХ. Там куча версий конспирологических, что это Трамп заказлил Юлю, потому что Юля постоянно помогала голосовать слугам народа на важливых голосованиях, и поэтому не занимается на в общем, там я уже слушал 27 версий. Это Юли бизнес. Еще была такая партия громада у Павла Вазаренко. И Юлия тогда на Куканева да, вышла и начала торговать. Попила чаю с Кучмой. Кучма ей дал <coughs>, хорошие должности в ну, крупных корпорациях. <coughs> и она швырнула Пашу на раз, два, Нас обстреливали шахеды. Днем летали. Ну, ПВО у нас малого радиуса нет. Уже об этом Зеленский открыто говорит. Летали над домами. <coughs> Если хоть какая-то ПВО было, их можно сбивать. Но я знаю два прилета таких, что... Ну, то, что я знаю. Я же не могу за весь город отвечать. Били по объектам и в дом летела там... Кто из непровских это в районе эпицентра. Ну, с ПВО вообще, Зеленский, хочется спросить, Вадим Александрович, я вас прошу, пожалуйста, более-менее порядочный человек. Арестуйте, кто отвечал за ПВО малого радиуса. Вот это ваши друзья будут, ничего страшного. Оперативная информация о на 22-го, 22, -го годы, 22 -го, 01 -го. Ну, там все это. Ну, для меня главные показатели это Константиновка, 20 боевых сливки, обычно было 12. И Покровск, 62 раза, это аномалия, перед ним было 27. И было уничтожено 191 пехотинец. Чтобы вы понимали, обычная норма где-то 95. То есть, вчера было в 20 с лишним раза больше. Кидает все, что может вперед. Россия продолжит реализацию цели своего, до не будет сформовано территориальное решение за формой Анкориджа Ушаков. Ну, это опять вот это все не только Донецкая область, а Запорожье, Херсон, Правобережье. Я не знаю, что они там говорили стихаря, Ну, Путин и Трамп в Анкоридже, но они вроде бы расстались, там поссорились, но этого даже не по но они могут спектакли разыгрывать. Ну, они требуют Правобережья Украины, а это фактически капитуляция Украины. Поэтому нелегко прогнозировать. Мы с этими падлами прожил с рождения до там, 40 с лишним лет, до 44. Я их знаю наизусть. Поэтому мины противопехоты понадобятся. И, как сказал Федоров, наш новичный министр обороны, в ближайшее будущее цель 50 тысяч мальчиков с трусиков в месяц, минус. Зеленский э, э, акцентировал внимание на этой новой цифре, 35 тысяч в месяц россиян. И это правильный акцент. У нас должна быть мертвая э, хилзона 20 километров. Она должна быть мертвая. Не так, как у нас там сводках пишем, мы возле Лимана они заняли очередное маленькое село. Если смотреть на Россию, то слева. Я забыл, как называется. Они должны в этой зоне умирать. И когда они устанут, мы должны устроить мясокомбинат. Сын Трампа спас девушку от разъяренного россия россиянина. 19-летний барон Трамп познакомился с девушкой в онлайн. Но ну, она была россиянка. И застал в онлайне сыну ревности Максима Румянцева, 22-летнего. Они проживают в Лондоне. Но это работает ФСБ. И этот Максим Румянцев начал кидаться, и он, Байрон, вызвал службу 999. Это россияне делают так подсадных уток. Я же рассказывал про Дрейфус, эту семью, как девок брали в СССР э, ну, мамы, папы нет. Их отправляли в специальную школу в Санкт-Петербурге, в Ленинграде тогда. И делали из них манерных подсадных уток. Россия обговорит США новое оккупованных территорий за рахунок замороженных российских активов. Сколько это члена? Да. Что управа, то пропало. Да. У вас есть деньги, и вы відновлюете. Фабы трехтысячные кто сбрасывает? Вы? Ну так вы за свои деньги должны отстраивать. НАБУ проводит общий у экс службы Сергея Дейнека. Ну это пограничники. Его же Зеленский отстранил, видно, какие-то там шумок пошел. И, он, и Дейнека сказал, что пойдет боевые подразделения. Ну, их там споймали, что типа мотают тему контрабанда цигарок. Я считаю, это оскорбили пограничников. Ну, конечно, они возят эти типа, цигарки, и не только цигарки. А вот это знаменитое направление Буковинское на Италию. 700 долларов и, поехал. Хоть кокос, хоть еще что вези, что хочешь. Там французы тоже захватили с какого-то перепугу танки российский, но быть добро. Главное, чтобы они его не отпустили через два дня. Зеленский правильную мысль сказал, арестовывайте эти танкеры, забирайте ну, себе их на баланс, а нефть сливать и продавать и передавать армии Украины. <клёх> и давайте за счет этой нефти помогать Украине. Прекрасная мысль. Логика железная. Вчера Шмигаль писал, что для нас был вчера самый критический день в энергосистеме, что таких дней не было за РПК. Ну, вчера эти дроны летают над головой, но ну, нечем сбивать вообще. Вот эти когда сводки пишут, что 90% сбивают, но ну, что такие, ну не пишите это. В Европе нужна сильная армия, как минимум 3 миллиона человек в Зеленской. Полностью согласен с ним. А вот эти 100 тысяч они хотят создать, за шуть. Вчера 17 годин шахеды атаковали Кривые Риф. Мои свечи Город красный, коммунист, всю жизнь были за Россию и Криворожане я всегда с криворожанами до хрипоты, до дракера спорил. Я говорю, вам не стыдно. А ну, в вьюку, к вам в Пришли к вам же эти россиян. Бомбят каждый день. Так, два объявления с интернета. Это Наташа, она мой партнер по спаррингу. Боевым искусствами занимаетесь? Нет, спариваемся вместе. Так. Жить надо по-японски. Не торописа, не волноваса и улыбаса. Вам всего этого желаю. В общем, на этом мы заканчиваем.